это <laughs> нашим оттошникам в морду зуб. Я вчера так, хотел выбросить на нашу старинку. Не выкинул. на нашу старинку, чтобы подтянулись. Скажи, пожалуйста, как вы узнали о процессе суд? Ну, опять же, через нашу старинку в Фейсбуке. Точнее, в Фейсбуке у нас авангард потом проваривает, то там кто-то из хлопцев выложил заметочку, за через нее и все. Скажите, пожалуйста, что подштовхнуло вас прийти сегодня на цей суд? Это... Ну, все вот так вот будут только языками по диванам чесать, блин, и, и говорить, как, как все плохо, то ничего, ничего, к лучшему ничего не изменится. Лучше надо выбарывать. И я прочитал заметку. Новостях броварских посвящен этому. Но оно же раньше это дело было на слуху. Там невооруженным глазом видно, даже и, не надо юридического образования, чтобы увидеть, что это шахрайская схема. И, а я просто как не люблю я вот этих шах... Нечестность, шахрайство. Оно у меня, как у меня батьки воспитали, ну и а, а мы меня... Есть немного часа я пока еще не работаю, так что я не мог не, не прийти, пролежать на диване, а потом рассказывать всем, как, как, как плохо. Надо свое хорошо, надо выбарывать. Я понимаю, что это шахрайская схема, и что землю надо, надо отдать громаде а Там уже за не будет, И богато людям Ну Скажіть, будь ласка, ви обговорювали всередині своєї громадської організації Авангарда Доброварія чи обговорювали про те, щоб сюди прийти якось ну, організовано і там чи висловити позицію, чи підтримати, чи послухати? Ні, не обговорювали. Я ж кажу, у нас в Вайбері В Вайбере группа такая есть, «Авангард от Убраварии». Вот а mm -hmm. в Вайбере мы переписываемся. Mm -hmm. Если бы я хоть раньше узнал, хоть за пару-тройку дней, можно было бы дать объяву на страничку «Авангард от Убраварии». А так я в Вайбере, побачив, что кто-то из хлопцев выкинул вчера, вчера вечером, mm -hmm. я, я написал так, единственное, что написал, что мол, так, «давайте, хлопцы, подтягиваемся». Ну там один один хлопчина меня на что -то туда только с палками надо подтягиваться. Я говорю, да лучше с палками, на которых есть приклад и прицел. Это было вообще замечательно. Ну, а то вечером так буквально там один два человека узнали. Я я хотел вчера выложить, а что то Може там на у себе щось почав набирати, що отрікло, ну, я вискочив. Так, так і не, не виложила нам на страничку. Скажіть, будь ласка, чого ви чекаєте сьогодні від цього суду? Я ожидаю справедливого решения. Первое, все Ну, э, это мое личное, мое субъективная оценка моя, мое мнение, что справедливое решение будет повернуть громаде места землю. Потому что ну, я прочитал подноготную этого вопроса, ну, вкратце там давалось. Нужно делать длинное, долгое, там, схемки довольно запутанный, через третий плюс уже перепроданный. Ну там, я же говорю, там невооруженным глазом, не надо быть сильно досвеченным юристом, чтобы видеть, что это просто шахрайская схема. Развели власть. Ну, вот, я не буду... В общем, воспользовались ситуацией. На всегда земничку переоформируем. Это не есть гуд.